Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами Артем, и сегодня мы будем распаковывать игрушки мои. Да. Так, рассказывай. Вот это мотоцикл, вот это Лего, вот это наши вдвоем Викины шарики. Вот это Викина, а вот это мой. Да. Так, в общем, сейчас будет рассказывать. Что будем первым раскрывать? Мотоцикл, хорошо. Это в сторону. Вот. Так. Этот мотоцикл стоил... в общем, цена появится вот здесь. Но если... В общем, должна появиться здесь цена. Хотя, в принципе, я вам так скажу. Он 180 рублей по рублях. Да. О, да, кстати. А ну давай рассказывай, что здесь. Как он, что он делает? Він мені кататися і мені стояти отак. Ця штука. Да, вот смотрите, вот это вот. Он может убираться и не стоять. И может вот это ставить, и он может стоять. Вот. И вот какая-то вот инструкция есть. Так, все. С мотоциклом, оно ездит он? Ну, покажи. Ездит хорошо, да? В общем, игрушка прикольная. О, вау! Сколько ты поставишь этой... Вау! Да, он, кстати, реально делается как-то. Ну, главное, лучше не ломать, в общем, ладно. Сколько ты поставишь этой игрушки из 5? Ну, наверное... Сколько? Ну, наверное, пятерочку. Пятерочку, хорошо. Пятерочку. Два, что дальше будем? Лего. Лего. Лего стоит 60 рублей. Типа, сколько надо? Ой, какие 60? Ну да, 60. Сможешь сам? Да. Если сейчас слышите какой-то шум, так что не мешайте внимание, так у нас там кое-что работает, так Вот. что... Ага, что здесь? Показывай, сейчас в пакетике покажем. Это как его зовут? Ой, я не помню, как ее там зовут. Ну вот, Ладно. ну вот коллекция. Да, вот коллекция какая есть. У меня вот этот. Как зовут этого, что молниями бросается? Вот этот? Голубого как зовут? А? Голубого как зовут? Не помню. Я, помнишь? значит, все золотой ниндзя. Да, золотой Ллойд. ниндзя. Ой, Ллойд, да, Ллойд. Мадонна. Ладно, давай, собираем. У мене такі є, тільки у нього руки дуже. Да, в общем, мы сейчас соберем Лего и вам покажем, что у нас получилось с первой фигуркой, да? Угу. Хорошо. Увидимся через секунду. Все, мы все собрали. Ну не вот. все, а только первого человечка. Да, и вот сын Армадона. Вот. Вот. Ну ты меч его. Я знаю. Вот сами смотреть. Вот, бачите, и вот. А ты просто Смотрим, красивенько. В общем, прикольно. В общем, сейчас буду собирать второго. Ага, я понял. Ты понял? Я тоже. Сейчас соберем второго и опять продолжим. Пара-пара-пара. Ой. Мы все собрали. Вот такая у нас фигурка получилась. Блин, солнце. Вот так вот. Видите? Прикольно. Там только одни глаза у него видны. Здесь еще вот запасные фигурки есть. 2 руки запасные и вот такие вот оружия. Ну а мы переходим к следующей распаковочке. Ой, ну как распаковочка? Это 2 мячика. Ой, тише. Вот этот у нас почему-то какой-то не пикает уже, Да, но это светится мой. все равно. Это мой. Да, ну блин, А сейчас. Минутка. Сейчас я... Светись. Ой. О, светится. А, все, он светится, только плохо видно, потому что... Да, вот он светится внутри. И вот этот, он новый, мне только что его купили, можно так сказать. Он и пикает, и сейчас
И светится. Вот. Мне особенно нравится мотоцикл. И Лего. Ой, мячик. Мне нравится Лего и мотоцикл. Мотоцикл Прикольно. особенно. Да. Сколько ты ставишь мотоциклу? 5 вот ты поставил, помнишь, да? Да. Э, Этому, наверное, вы тоже 5. Вот это. А моему я, наверное, поставлю Троечку где-то. Потому что он, блин, уже плохо светится. 4. На время четверочка. Ну, на время он прикольный, в принципе. Ну, Вот, не но- 4. 4. В общем, прикольные они такие для детей, игрушки классные. 4 и твой мячик на 4 и мой. Ладно, ну, в принципе, на нашей распаковочке уже все. Алло, прощайся. Всем пока, друзья. И ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Кнопочка внизу. И на что еще? На колокольчик. И он тоже внизу. Под кнопочкой. Ладно, чтобы не пропустить наши новые видео. Видео. И всем пока. Да? Пока. Пока. Пока-пока.